Добрый день, дорогие друзья, Чайник здесь, и сегодня у меня на предварительном обзоре, на первых впечатлениях, клавиатурочки Epamaker. Это Epamaker MagForce. Собственно, конкретно это 68%. Но есть еще у них и TKL-версия. И вот это я некоторое время попользовался. Могу вам с полной уверенностью сказать то, что она звучит лучше Магера, на мой, по крайней мере, сугубо личный взгляд. У нее тут стоят Jade Pro, неплохие стабилизаторы, очень даже в стоке, хорошие кейкапы, прям добротные. Вот именно в совокупности она прям очень интересная. Я ей какое-то время уже пользуюсь. Ну а сейчас у нас будет MagCore 87. И эта клавиатурочка в TKL формате. Тут якобы поддержка именно VIA в магнитной клавиатуре. Еще раз напоминаю, магнитная клавиатура. Давайте же посмотрим, что она из себя представляет. Встречает нас сразу же инструкция, сама клавиатурочка и комплект аксессуаров. Давайте посмотрим, что у нас в комплекте аксессуаров тут имеется. Кабель не брендированный. Шестигранник, видимо, для разборки клавиатуры. И запасные кейкапы плюс кейкап свитч-пуллер. Кейкап свитч-пуллер, кстати, тоже не брендированный. Вернемся к нашей клавиатурочке. Она прям очень тяжелая, хочу вам сказать. О, ничего себе. Какие тут кейкапы интересные в стоке стоят. Это ПК кейкапы. Поликарбонатные вроде как. Приятненькие очень. А сзади у нас... Ну, все довольно скудно. 4 ножки и логотип Epamaker. Но в стилевом стиле. Стабы из коробки. Идеальные. Господи, я нашел это. Наконец-то. Свершилось. Идеальные стабилизаторы в клавиатуре из коробки. Господи. Даже на этом шрифте. Господи. Это хорошо. Это молодцы. Это сейчас мы послушаем, дойдем до этого. Итак, давайте посмотрим на устройство клавиатуры. Собственно, кейкапы в стоке, PBT, Double Shot. И что они у нас? Они у нас 1.45, 1.34, 1.4, 1.4. Все в этом плане тут нормально. Теперь давайте посмотрим. И я вам хочу сказать то, что тут походу FR4 Plate. Потому что посмотрите на него. Это буквально текстолит. Это прям хорошо. Итак, пэт-подложка присутствует, на удивление. Парон, шумка между плейтом и платой. Сложно показать на камеру, но поверьте, оно так и есть. Сами свечи вот такой вот интересной формы, кругленькой. Есть вот этот штыречек, который, собственно, проникает в плату и... образом, видимо, как-то срабатывает вот эта вот индукционная штука. Так, южная ориентация диодов, что отлично, не будет никакой интерференции ни с какими кейкапами. И давайте же сразу про песочек поговорим. Песочка нет, но мне кажется, можно их дополнительно еще домазать, смазать, и будет еще лучше. Мне пока что очень нравится эта клавиатура. Прям, ну, очень нравится эта клавиатура. CNC простой, к сожалению. То есть, если вы посмотрите на грани, вот это вот все, они тут достаточно простенькие. Вес клавиатуры полностью в сборе 1,800. То есть килограмм 800. Это уважаемо, особенно для магниток. Итак, давайте теперь перейдем к тайпинг-тесту.
на мой взгляд, звучит в стоке очень даже добротно. И, ну, без шуток, у меня прям положительное впечатление. Если по софту, правда, там VIA, и все очень неплохо настраивается, сохраняется, и вот это все, то, ну, это для меня будет имбой. То есть я просто поменяю на ней кейкапы, ну, кроме вот этих вот прозрачных, они мне нравятся. Поменяю на какие-нибудь другие, в смысле, основные. Вот. И буду пользоваться ей. Ну, без шуток. То есть мне нравится такая L-формат. Блин, главное, чтобы она была хорошей по софту, и в работе у нее не было там проблем, то есть с точностью, и вот это все вот эти фишки присутствовали, Rapid Trigger и так далее. Для того, чтобы вам, вернее, всех узнать о том, хорошо ли у нее все по софту, по магнитным функциям и так далее, вам нужно подписаться на мой телеграм-канал. Собственно, там выходят все самые вот эти вот быстрые впечатления, обзоры и так далее. Там же котики, мемчики, новости, периферии и так далее. И там он же у нас на чатик на 900 с лишним человек, в котором мы общаемся все. Я читаю все ваши комментарии, отвечаю на них, помогаю с подбором девайсов и так далее и тому подобное. Кстати, анонсы стримов тоже там. Ну, а с вами был Чайник. Всем пока.